В Индии одна общественная организация выпустила банкноты номиналом 0 рупий, которые визуально напоминали 50 рупий. Купить еду или другие товары за них, конечно, не получится, но с чистой совестью ими можно расплатиться с коррупционером. Наши деньги настоящие. И за них можно что-то купить, ведь речь идет о 100 тысячах рублей. Это игра «Ума-палата». Игроки, представьтесь. Меня зовут Семен Егоров, я работаю фрилансером в сфере строительства. Меня зовут Светлана Севастьянова, я библиотекарь. Светлана, какой совет вы можете дать себе, чтобы в сегодняшней игре проявить себя наилучшим образом? Сосредоточиться на вопросах, не отвлекаться. А на что вы можете отвлекаться? На цвета, уходить в свои мысли. Хорошо. Имеется ли у вас опыт участия в интеллектуальных играх? Успешный ли он? Нет, опыта такого нет, но я сама составляю квизы. Хорошо, мы надеемся, что этот опыт составителя заданий поможет вам сегодня. Ну, а мы готовы побеседовать, видимо, с Семеном. Семен, как вы настроены на сегодняшнюю игру? Я настроен на победу. Светлане стоит бояться вас? Ну, наверное, нет, посмотрим, как сложится игра. Странно, конечно, вы себе противоречите. Ну, ладно. Знаете ли вы, что на вопросы нужно отвечать быстро? Наши игроки нередко жалуются на то, что их мозг очень медленный. У вас быстрый мозг? Посмотрим, но, скорее всего, он тоже не особо быстрый. Видимо, тогда Светлане действительно не стоит вас бояться. Итак, сегодня игра покажет, сможете ли вы выиграть 100 тысяч рублей, ответив верно на 20 вопросов. Во всех раундах нашей игры, коих будет ровно 3. А пока что перед вами находится черный ящик, в котором 2 цветных шара – синего и красного цветов. Вам нужно вытянуть шары. Тот, кто вытянет шар красного цвета, будет отвечать на вопросы первого раунда первым. Приступайте. Замечательно. Семен, вы получили преимущество и будете отвечать первым на вопросы первого раунда. Верните шары на место. И мы будем начинать игру. В игре 3 раунда. В первых 2 вы будете соревноваться за возможность выхода в финал. В 3-й раунд выйдет игрок, набравший наибольшее количество верных ответов по результатам 2-го раунда. Проигравший же покинет нашу игру. Первый раунд длится ровно 2 минуты. Игроки отвечают на вопросы по очереди. Начинает Семен. Итак, первый раунд. Семен, какая система организма будет в первую очередь отвечать на борьбу с простудой? Иммунная. Верно. Светлана, в какой стране находится Пизанская башня? Италия. Верно. Семен, в каком возрасте Петр I был провозглашен царем? 16. В 10. Светлана, что означает термин фаланги в анатомии человека? Пальцы. Верно. Семен, сколько статей в Конституции Российской Федерации? 240. 137. Светлана, как звали вторую жену Иосифа Сталина? Надежда. Аллилуева. Семен, продолжите название российской комедии «На Дерибасовской хорошая погода» или... Брайтон-Бич, идут дожди. Верно. Светлана, кто в России изобрел радио? Попов. Олег. Верно. Семен, кто впервые в мире вышел в открытый космос? Леонов. Верно. Светлана, как называется маринад из соленых огурцов? Пас. Рассол. Семен, чем увлекается ферроэквинолог? Пас. Железными дорогами. Светлана, территория какой страны не была французской колонией? Канада, Мексика, Доминиканская республика, США. США. Мексика. Семен. Это выражение пошло из речи чиновников 19 века. В то время именно такую фразу использовали казнокрады, чтобы скрыть свои хищения в книге расходов и приходов. Эта фраза «пиши пропала». Светлана, что из перечисленного не является литературным приемом? Оксиморон, синекдоха, спирохета, архетип. Синекхода. Спирохета. Семен. По какому закону одно заряженное тело притягивается к другому? Пас. Закон Кулона. Светлана. В каком году христианство разделилось на православие и католицизм? В 16 веке. В 1054. Семен. Какая геометрическая фигура получится, если вращать круг вокруг своего диаметра? Окружность. Шар. Светлана. В какой стране находится самый большой в мире действующий вулкан? Россия. Верно. Семен. Сколько кубических сантиметров в кубическом метре? 100.
Миллион. Светлана, какого разряда местоимений не существует в русском языке? Возвратные, притяжательные, личные, поступательные. Поступательно. Верно. Семен, как называется устройство, способное накапливать электрические заряды? Пас. Конденсатор. Светлана, сколько реформ правописания претерпел русский язык? 12. 3. Первый раунд завершен. И общая статистика первой игры следующая. В течение первого раунда я задал вам 22 вопроса. При этом Светлана дала 6 правильных ответов, а Семен только 3. Светлана, какие ощущения от игры? Показались вам вопросы легкими или сложными? Мне очень понравилось. Понравилось. А степень сложности вопросов? Нормальная для среднестатистического человека, читающего. Вы так считаете? Но при этом дали только 6 правильных ответов. Мгм. Понятно. Семен, а каково ваше положение? Почему проигрываете Светлане? Почему только 3 правильных ответа? Я мог выступить получше. Вот некоторые вопросы знал ответ, но Но? вылетело из ума. Мгм. А было ли там, да? Ну ладно. Был ли какой-то вопрос, который вам запомнился больше всего? Ну вот, который я ответ знал, закон Кулона, конденсатор, я это вполне мог ответить. Но не получилось. Мгм. Понятно. Светлана, ни на что не отвлекались, ни на цвета? Нет, мне удалось. Ну хорошо, замечательно. Видимо, именно это позволило вам получить преимущество. Переломный момент, Светлана. Теперь вы начинаете второй раунд, который также длится 2 минуты. Переход хода в этом этапе происходит после ошибки игрока. А значит, тот, кто начнет, может не оставить своему сопернику ни единого шанса. Светлана, как выглядит число Google? 3,14. Единица со 100 нулями. Семен, какую религию исповедовали в Древнем Китае? Буддизм, Верно. Семен, во что играл герой романа Достоевского «Игрок»? нарды, В рулетку. Светлана, какой отряд млекопитающих является самым многочисленным? Жуки. Грызуны. Семен, богиней чего являлась Немезида? плодородие, Возмездие. Светлана, язык каких народов оказал сильное влияние на развитие английского языка? Евреи, славяне, кельты, викинги. Кельты. Викинги. Семен, вспомните последовательность полос на государственном флаге. белый, синий, красный, Верно. Семен, какой город стал столицей Руси в 882 году? Верно. Семен, как называется процесс поглощения углекислого газа и выделения кислорода растениями на свету? фотосинтез, Верно. Семен, как правильно пишется слово? Фантасмагория или фантосмагория? фантасмагория, Фантасмагория. Светлана. Порфирий Петрович, герой какого произведения? Герой нашего времени. Преступление и наказание. Семен, назовите саму Северную Республику Российской Федерации. Чечня, Республика Саха-Якутия. Светлана, кровеносные сосуды, которые уносят кровь из сердца, называются? Пас. Артерии. Семен, какое из этих произведений написал не Михаил Лермонтов, кавказский пленник, Мцыри, герой нашего времени? кавказский пленник, Верно. Семен, какая республика годами добивалась вхождения в состав СССР, и ее в конце концов приняли в 1944 Пас. году? Республика Тва. Светлана, назовите столицу Аргентины. Уругвай. Буэнос-Айрес. Семен, кто разработал крестьянскую реформу, проведенную во время правления Александра II? пас, Николай Милютин. Светлана, назовите самую глубокую реку в России. Лена. Енисей. Семен, кто из этих знаменитостей не литературная выдумка, существовал на самом деле? Василий Теркин, Козьма Прутков, Остап Бендер, Вещи Олег. вещи Олег, Верно. Семен, вспоминаем Руслана и Людмилу. В чем не был побежден Пас. Витязь Фарлав? В пирах. Время вышло. Второй раунд завершен. Теперь факты. Во втором раунде вам было задано 20 вопросов. При этом Светлана дала 0 правильных ответов, а Семен 6. Это означает, что именно Семен проходит финал игры «Ума палата». Светлана, вы все-таки отвлеклись на цвета? Нет, мне попадались очень сложные вопросы. Вы так посчитали? Да. На вопросы Семена вы знали ответы? Да. Например? Ну, Но там вспомнить несколько вы не было. можете. Понятно. Порфирий Петрович, чем вас обидел с «Преступление и наказание» Достоевского? Вы ведь в библиотеке. Да, я перепутала. Ага. Порфирий Петрович кем был в романе? Видимо, следователем. Спасибо. Видимо, пришло время с вами прощаться. Что-то можете пожелать своему оппоненту. Удачи и легких вопросов. спасибо.
Видимо, ему пока что с ними везет. До свидания. До свидания. Семен, в начале нашей передачи вы говорили о том, что Светлане не стоит вас бояться. Тем не менее, вы ее одолели. Это была уловка, хитрый прием? Возможно, и так. Мгм. То есть вы придумали какую-то стратегию, тактику. Да. Хорошо. Вы готовились? Если честно, нет. Не готовились? Нет. Ну, видимо, это и вам помешало Помешало назвать Якутию в качестве самой северной чего? Я перепутал стороны республики, света. перепутав ее, конечно же, с Кавказом Южным. Да. Понятно. Тем не менее, Семен, ровно 1 минуту я задаю вам вопрос, и вы отвечаете. Если вы доведете счет правильных ответов за всю игру до 20, у вас появится уникальный шанс выиграть наш главный денежный приз – 100 тысяч рублей. Напоминаю, что этот большой куш вы можете выиграть в конце нашего телесезона. Семен, кто стал правителем России после убийства Павла I? Петр. Александр I. Где находятся самые протяженные горы? Анды. Верно, в Южной Америке. Какое из этих слов написано неправильно? Оловянный, деревянный, песчаный? Песчаный. Верно. 451 градус по Фаренгейту. Это сколько в Цельсиях? 0. 232. Какое из этих сражений произошло в 1790 году? Ледовое побоище, Чесменский бой, Полтавская битва, Полтавская битва. взятие Измаила. Какой цвет приобретает фенофталиен в щелочной среде? Фиолетовый. Малиновый. Кто такой Святослав Рихтер? Сейсмолог, художник, пианист, шахматист. Пианист. Верно. Что из перечисленного относится к условным рефлексам? Линька змеи, рытье крутом подземных ходов, вскармливание молоком, лай собаки при команде Вскармливание «Голос». молоком. Лай собаки при команде «Голос». В каком году произошел Карибский кризис? 86-й. В 62-м. К какому жанру относится произведение Николая Гоголя «Мертвые души»? Роман. Поэма. Период правления какой императрицы называют Бероновщиной? Анна Яновна. Кровью питаются только самки комаров. А что едят самцы? Пас. Сок растений. Время вышло. «Мертвые души», в принципе, поэма, так определял сам автор, но, в принципе, это можно отнести к роману. На самом деле, это был правильный ответ. Семен, как считаете, набрали ли вы за всю игру 20 правильно? Нет, я насчитал 11. А считали 11? Неплохо считаете? Мгм. Учились на кого? На инженера-землестроителя. Мгм. Понятно. И в математике хорошо учились? Да, хорошо. Ну, замечательно. Ну что же, за все время игры я задал вам 12 вопросов. Вы дали мне 4 правильных ответа. А всего за игру вы дали не 11, а 13 правильных ответов. В математике, видимо, вы тоже не очень блестящий. В последнем решающем раунде вы не смогли пополнить свою копилку верных ответов до 20, поэтому покидаете нашу игру. До свидания. Спасибо. Это игра «Ума Палата», где денежный приз в 100 тысяч рублей может выиграть любой, если он умный, азартный, конечно, удачливый. Познакомимся с нашими следующими игроками. В эфире «Ума Палата». Весьма любопытный вопрос поступил от одного из участников прошлых выпусков. Тело какого известного соотечественника было забальзамировано и превращено в мумию? Разумеется, речь не о Ленине. Интересно, знают ли об этом историческом факте наши следующие игроки? Узнаем прямо сейчас. Представьтесь. Платонов Айсен, учитель физики, СОК номер 30, города Якутска. Попова Ирина, учитель английского языка, школа номер 30, Якутск. Айсен, как вы думаете, какого известного соотечественника забальзамировали и превратили в мумию, помимо Ленина, разумеется? Пас? Я не знаю. Хорошо. Хорошо, что вы пасуете, но это еще не игра. Ирина, в нашу игру приходят достаточно самоуверенные люди, считающие, что они обладают определенным уровнем интеллектуального развития. Себя вы отнесете к этой категории людей? 50 на 50. Но никогда не надо быть сильно самоуверенным человеком. Один русский классик говорил, что краткая сестра таланта, но будем проверять, насколько вы талантливы. Айсен, Ирина, сегодня вам выпадает уникальный шанс заработать 100 тысяч рублей. Для этого необходимо дать 20 правильных ответов во всех раундах, которых будет у нас всего 3. Ну а прежде всего жеребьевка. Рядом с вами находится черный ящик, в котором 2 шара.
двух разных цветов. Именно они в игре «Ума палата» определяют очередность ваших ответов. Тот, кто вытянет шар красного цвета, будет отвечать первым. Вы можете вытягивать шары одновременно. Приступайте. Айсен, вы вытянули шар красного цвета. Это означает, что именно у вас преимущество, и вы будете отвечать первым на вопросы первого раунда. Вы можете вернуть шары на место, и мы будем приступать к игре. Итак, в игре 3 раунда. В первых 2 вы будете соревноваться за возможность выхода в третий раунд. В третий раунд выйдет игрок, набравший наибольшее количество верных ответов во втором раунде. Проигравший же покинет нашу игру. Первый раунд длится ровно 2 минуты. Вы будете отвечать на вопросы по очереди. Первым начинает Айсен. Айсен, по какой звезде ориентируются моряки-путешественники? Северный. Полярная. Ирина, традиционная добавка к щи по старорусскому рецепту. Капуста. Простокваша. Айсен, как называется дух холода в Якутии? Бык. Чизхан. Ирина, фаворитка Олимпиады из-за грубой ошибки, занявшая 3-е место, но вернувшаяся за золотом спустя 4 года. Пас. Алина Кабаева. Айсен, кто стал прообразом главной героини фильма «Дьявол носит Прада»? Пас. Анна Винтур. Ирина, космонавт, совершивший второй полет в космос. Пас. Титов. Айсен, чье это изречение «Спокойствие находится внутри нас, не ищите его вовне». Пас. Будда. Ирина, что такое дюшбара? Пас. Азербайджанские пельмени. Айсен, самый активный вулкан в мире. Этна, он находится в стране, где больше всего действующих вулканов. Что это за страна? Индонезия. Италия. Ирина, какая императрица, так называемая Черная королева, больше интересовалась модой, чем политикой? Мария Антуанетта. Екатерина Медичи. Айсен, в каком языке нет знаков препинания? Китайский. Тайский. Ирина, в каком звании Юрий Гагарин начинал свой исторический полет 12 апреля 1961 года, если приземлился он майором? Сержант. Старший лейтенант. Айсен, назовите женщину, заключившую фиктивный брак, чтобы выучиться. Пас. Софья Ковалевская. Ирина, какая модель автомобиля в СССР по народе называлась буханка? УАЗик. УАЗ-452. Верно. Айсен, какая страна охватывает максимальное количество часовых поясов? Россия. Франция. Ирина, какого цвета зонтики в заставке сериала «Друзья»? Зеленый. Синий, красный, желтый. Айсен, в 2018 году университет Беркли провел исследование о влиянии прокрастинации на креативность. Каким был вывод? Положительный. Отдых улучшает творческие способности. Ирина, когда отмечается День российской науки? Пас. 8 февраля. Айсен, какой из этих слов не является методом обучения? Шудоуинг, баддинг, коучинг, флуатинг. Баддинг. Флуатинг. Время вышло. Первый раунд завершен. О его результатах мы узнаем чуть позже, но сначала узнаем про ощущения от игры самих участников. Ирина, скажите, пожалуйста, как вы считаете, успешно ли вы справились с первым раундом? К сожалению, нет. Очевидно, что нет. Почему? Что помешало? Волнение. Только ли волнение? Ну, некоторые, конечно, я точно не знала. Все-таки отсутствие знаний тоже важно. Да. Да, не только волнение, на которое вы, видимо, спихнули свои неправильные ответы. Айсен, сколько верных ответов вы дали? 0. 0. При этом заявляете об этом весьма гордо. Почему такая радость на лице? Ну, не знаю, это как-то... Я не привык думать так быстро. Это было немного быстрее, чем я привык. А теперь статистика первого раунда. В течение первого раунда я задал вам 18 вопросов. Ирина дала 1 верный ответ, Айсен – 0. Это означает, что Ирина получает хоть и весьма сомнительное, но преимущество. Вы будете отвечать первой на вопросы второго раунда. Второй раунд будет длиться 2 минуты. Переход хода в этом этапе происходит после ошибки игрока. Это означает, что если вы будете отвечать верно на все вопросы, вы не предоставите своему сопернику Айсену ни единого шанса ответить на вопросы. Ирина, единица измерения силы тока это? Пас.
Ампер. Айсен, в СССР родители опасались, что после празднования этого события ребенок случайно скажет это словосочетание в школе, тем самым выдав их. Поэтому заменяли его на «хорошая весна». О каком словосочетании идет речь? Пас. Христос воскрес. Ирина, как называется якутский героический эпос? Олонко. Верно. Как называется процесс деления клетки, при котором сохраняется количество хромосом? Ирина. Пас. Митоз. Айсен, какой глагол в английском языке образует будущее время? Will, well, was. Will. Верно. 5 в четвертой степени равняется. Тысяча 25. 625. Ирина, 9 сентября 1828 года, 20 ноября 1910. Это даты жизни Тургенева, Толстого или Набокова? Толстого. Верно. В средние века знатные дамы подвешивали к своим нарядам шкурки животных. Кого они ловили таким образом? Мышей. Ирина? Мужчин. Ага. Блох. Блох. Айсен, сколько хромосом содержится в каждой соматической клетке человека? 42. 46. Ирина, отправляясь ночью в дорогу, некоторые жители тропической Африки привязывают к ногам мешочки, наполненные свистячками. Зачем? Светить дорогу. Верно. Растения – это продуценты, консументы или редуценты. Редуценты. Продуценты. Айсен, как всегда, протекает эндотермическая реакция с поглощением теплоты, самопроизвольно с выделением теплоты. Поглощением теплоты. Верно. Какая революция прошла под девизом «Свобода, равенство, братство»? Октябрьская 1917, Великая французская, славная революция в Англии. Великая французская. Верно. На сколько градусов поворачивается Земля вокруг своей Земли за 6 часов? Время вышло, вы слишком долго думали. Второй раунд завершен. Перейдем к сухим фактам. Во втором раунде я задал вам 14 вопросов. При этом Ирина дала 3 верных ответа, Айсен также ровно 3. Это означает, проводится дополнительный раунд. На вопросы вы отвечаете по очереди до победы в 1 очко по принципу пенальти. В дополнительном раунде время не фиксировано. Ирина, вы будете отвечать первой, потому что первые отвечали на вопросы второго раунда. Ирина, кто автор оригинального памятника Петру Первому, представленного на 500-рублевой купюре? Пас. Правильный ответ – Марк Антокольский. Айсен, какой роман Сомерсета Моэма рассказывает о любви стареющей актрисы к молодому бухгалтеру? Пас. Правильный ответ – театр. Ирина, какая цирковая профессия у братьев Эдгарда и Аскольда Запашных? Укротители животных. Верно, они дрессировщики. Дрессировщик. Айсен, на какой прибор смотрит водитель, чтобы узнать скорость вращения вала? Тахометр. Ответ правильный. Ирина, холодный суп на квасе, в состав которого входят различные съедобные травы. Окрошка. Ботвиния. Айсен, с каким насекомым сравнивал Максим Горький критиков? Пас. Правильный ответ – слепень. Ирина, что такое атихифобия? Пас. Страх совершить ошибку. Айсен, сколько времени продлился полет первого искусственного спутника Земли? Спутник-1 – 28 дней, 8 дней или 3 месяца? 28. Правильный ответ – 3 месяца. Ирина, какой из писателей не был врачом? Чехов, Конан Дойль, Булгаков, Харуки Мураками. Конан Дойль. Правильный ответ – Мураками.
Айсен, какой срок годности ГОСТ предписывал советскому мороженому? Неделя, месяц или 14 дней? Неделя, скорее всего. Ваш ответ правильный. Дополнительный раунд завершен. По его итогам победителем становится Айсен. Это означает, что Ирина покидает нашу игру. Однако вы можете что-то сказать на прощание. Всем большое спасибо, было очень интересно. До свидания. Айсен, ровно 1 минуту я задаю вам вопросы, вы отвечаете. Если вы доведете счет верных ответов до 20 по результатам всех раундов, у вас появится уникальный шанс побороться за денежный приз в 100 тысяч рублей в конце нашего телесезона. Айсен, какой элемент периодической системы химических элементов обозначается следующим образом? Аргентум. Правильно. Какой герой Советского Союза из народа Саха считается прототипом персонажа фильма «Снайпер Саха»? Хлопков. Верно. Сколько будет 0,2 километра в дециметрах? 20. 2000 дециметров. Какое число обозначается этими римскими цифрами? 2000. Неверно, 77. Зеленый пигмент, окрашивающий листья растений, называется Пас. хлорофилл. Где образуется желчь в организме человека? Желчный пузырь. Клетками печени. Какая планета названа в честь римского бога торговли? Юпитер. Меркурий. Какая из этих частей речи является служебной? Предлог, где и причастие, наречие числительное. Пас. Предлог. Какая кость человеческого скелета самая крупная? Череп. Бедренная. Какой стране принадлежит Гренландия? Исландия. Правильный ответ – Дания. Тем более вы думали слишком долго, настолько долго, что во время уже вышло. Итак, за время игры я задал вам 11 вопросов. При этом вы дали только 2 верных ответа. Это означает, что в последнем решающем раунде вы не смогли достичь необходимого количества верных ответов. И мы с вами прощаемся. Однако вы можете что-то сказать на прощание, если хотите. Это было очень познавательно. Спасибо. До свидания. До свидания. Это игра ума палата. И вновь никто из игроков не смог дать 20 верных ответов. Неужели вопросы слишком сложные? Быть может, вы знаете на них ответы? Встретимся через неделю.